Всем привет, вы на канале Подымими, у нас сейчас новая ревизия. Сейчас мы едем в заведение, которое называется Bad Chef. Несколько отзывов прочитаю вам. Ну просто реально, не, на українському. Ну просто реально смачний кисло-солодкий кальян. Позняки на димок гоу сюди. Прайс середній, плюс-мінус 260 гривень. Але майте на увазі, буває душновато. Кальяны на четверку, еда вкусная, официант попался невнимательный. Обслуживание, вкусный кальян, я чуть не упал. Мы сейчас поедем и проверим, как же там, круто или нет. И нам поможет в этом Наташа, она у нас на вторую ревизию идет уже подряд. Поэтому смотрите. Здравствуйте. Здравствуйте. В прошлый раз мы сидели вот тут за столиком. Да. Подымим. Смотри, еда. Здравствуйте. Что есть? Там, must have, dark, элемент, что-то есть? Дарк и танч такая вся. Есть, окей, подарку. Что ты хочешь? Цитрус сладкий, виски сауэр там с дойкой. Земляника это Wild Forest? Wild Forest? О, давай. Чтобы как на хаусе. Виноград есть еще. Не, вот Wild Forest, Виноград и хлеб. Грейпкорн. Но он, кстати, вкусный. Давай, почему нет? Он Айс Гренни, помнишь или нет? Он напоминает мне что-то. Не, у меня он напоминает Айс Гренни просто. Да, они похожи немножко. Ну давай, почему нет? То есть виноград с чем? Блин, ну вообще. Чем можно виноград сделать? Нет, чтобы какой-то более интересный вкус получился, там необычный. То есть грейпкорн, полистар, Айс Гренни. Ну давайте попробуем. И можно чуть-чуть суперновую. Можно? Добавляем? Давай. Средний или Нет, средний или крепкий? Не, давай, просто по Киеву. Какой креп? Нет, а по Киеву крепко не забивают. Нет, средний, пожалуйста. Средний, пожалуйста, да. Ну, можно и крепкий. Если что, мы покурим, она потом присоединится. Что? Я уже успела, посмотреть менюшечку. И здесь Dark стоит 295 гривен. Но при этом щедрее 225. Ну, понимаешь, в каком-то дымке Dark 350, где его нету, а в нормальном заведении 295. Не, ну типа, ну, это адекватные цены. И сам дядько мені подобається. По заведению, по интерьеру, типа, все четко. Мне вот, типа, ну, это не лофт, конечно, но, типа, наподобие мне такое заходит. Вот прям зашибись. Лофт? Окей, лофт так лофт. Мама, моя девочка! Менюшка красивая. Очень красивая, ну прям супер классная. Мы сделаем мне фоточку тут с лустучком сегодня. Який тут десь валяється один. Потом... А есть чай, посмотри, что там. Чай, вода и кола. Что дешевле, то берем, мы не миллионеры. Короче, по персоналу я тут уже, кстати, раз был, на их день рождения, по-моему, 2 года исполнялось, и они были приветливые и сейчас. То есть девочкам, мы зашли, девочка сразу нас провела за столик, у них охуенный дресс-код. Кстати, ты заметила, как мы снимали хуевое заведение, то я там пи***ел, типа, знаешь, было что рассказать. Как приходим в хорошее заведение, я такой, ну, ждем кальяна, там посмотрим, типа, ну, типа, нечего рассказывать. Подключайся к разговору, диалогу. В меню зачитал. Заучка. Подготовка к ЗНО. Ты мне сказала посмотреть, что по чаю, что по воде, что по Давай, кофе. я сам Я разберусь. хочу себе
что я хочу себе. Я хочу пить ужасно. Вот так я и слушаю всю жизнь, я хочу себе. Ну я пить просто очень сильно хочу. Ну, возьмем сюда попить. Что? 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 С Сашком было проще. Кстати, да. Что? Саша, привет. Он меня обижает. Напишите, пожалуйста, в комментариях, какой он плохой. Кстати, да. Он обижает меня. Дома ты говорила, что я хороший. Когда я тебе такое Когда Фауст говорила? меня обижал, ты защищала. Так, потому что он тебя обижал. Что, А, они дома вообще пить сниматься? хотели перед... Так мы и выпили. выпили. Рывка для рывка или как? Кстати, да. Я тебя, значит, защищала, говорила, какой ты хороший, то, что он тебя обижает. И в ответ что я получаю? То, что обижаешь ты меня? У нас уже ревизия плавно перетекает в дом 2. Кстати, да. Можно, пожалуйста, чай такой? И колу. О, да. Хорошо. Фруктовый чай на 2 чашки или На 2 чашки. на 2 чашки. Короче, Фауст хотел смонтировать все выпуски за один день, сел монтировать, а нету фрагментов. Мы не записали, то есть самолет записали, я удалил, самолет я не скинул. Короче, я проебался одним словом. Кстати, да. Поэтому, что я хочу сказать, нам кальянчик вынес кальян, он его донес. Кстати, да. Кальян был вкусный, по крепости он был немножко крепкий. В принципе, я такой и просил, но девочка просила, то есть Натали просила не крепкий. Ее сильно накурила. Но не суть, короче, по кальяну все ок, вынес он его быстро, минут за 15, если я правильно помню. Единственное, что было мало дыма. Кстати, да. Второй раз я в том заведении, и второй раз кальяны не дымные. Не знаю, в чем проблема, как они это делают, в чем секрет, но не суть. Сейчас мы сделаем нарезочки, и Фауст там звук оставит, потому что звук у нас остался, и вы там послушаете критику, комплименты, аплодисменты. Всем спасибо за понимание. Тут и говорить нечего. Ну, типа, все прекрасно, все шикарно. Он очень вкусный, реально. Я радуюсь тому, что я чувствую какой-то вкус. Для меня немножко тяжеловато, из-за этого я не могу сделать полную тягу и нормально выпустить дым. Но сейчас Лешенька его раскурит, и я его начну нормально курить, и все больше будет. Лесенька его скурит. Я тебе говорил, во сколько мы заказали? За 15? За 15 минут. Как тебе? Крепкий. Ну да. Также хочу объявить новый розыгрыш для вас. Условия, как всегда, простые. Подписаться на мой YouTube канал, подписаться на Instagram Авы, на мой личный профиль в Инстаграме и отметить меня в Инсте. Среди отметок мы рандомно выберем победителя через сайт Random.org или кто-то там. Пошли, перейдем дорогу. И все будет у вас четко. Вы получите каждый по банке. Мы уже доехали на трамвае. Кстати, да. Кальян нам вынесли за сколько? 15 минут? Да, по-моему, 15 минут. Уголь нам поменяли за 20. Поэтому мы, в принципе, уже можем подвести итоги. Кстати, да. Вежливость и заинтересованность персонала. Тут проблем никаких нету, персонал мне очень нравится. Бау. Ассортимент табака. Блин, кстати, мы затупили, мы по легким табакам не спросили, какой у них ассортимент. Кстати, да. Но, в принципе, по вкусам, то, что мы просили, он говорит, все есть. Ладно, бау. Кальянный парк. Бау, то есть у нас Вука, и я по другим столикам смотрю, здесь кальяны довольно хорошие. Скорость выдачи заказа, бал, потому что мы сказали, вынесли за 15 минут. Замена углей тоже бал, так как за 20 минут поменяли. Вытяжка. Ну, мы как зашли, здесь не скажу, что надымлено, то есть спокойно, можно комфортно сидеть. Бал. Чистота в заведении. Блин, мы, кстати, не сходили, не проверили, ну, типа, уже, в принципе, Не липнет стол. Супер. по залу можно сделать некоторые выводы, поэтому балл. Качество кальяна. Здесь я поставлю полбалла, потому что, ну, типа, дымности мне не хватает. То есть, что в первый раз, как я ходил, что сейчас. Хотя вкус хороший. Да. По крепости, конечно, немножко переборщили, типа, ты просила средний, но нормально. Ну, полбалла. Чистота кальяна тоже, кальян чистенький, все круто. Ценовая политика и способы оплаты. Ну, картой можно платить, это я уже знаю, проверял. Ценовая политика, это как для Киева тоже. Все очень круто, поэтому что, только полбалла за качество кальяна, да? За все я балл поставил?
За все я балл поставил, кроме качества кальяна, да? Полбалла. Да, ты там за что-то еще поставил. Нет, за все балл. Вежливость балл, ассортимент, кальянный пар, скорость выдачи, замена ручки. Да. 9,5 баллов. Наш вердикт. Здесь уютно, комфортно, можно приходить. Топ-музычка играет сейчас на фоне. Наверное, ее не будет слышно, наверное, сейчас в У микрофоне. меня вопросик, а если в заведении играет Моргенштерн, это нормально или нет? Кстати, да. Пишите там где-нибудь. Нормально, мне нравится. Главное, что мне нравится. Это мой блог. Поэтому спасибо, что были с нами. Конкурс я уже объявил, мы его вставим. Кстати, да. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, дизлайки не надо, подписочка, колокольчик. Пару слов от себя. Прошло сколько? Минут 20. Он стал немножко легче. Мне теперь приятно его курить. Вкус до сих пор остался. Музычка мне вообще прям нравится. Мне нравится. Здесь тепло. Он наконец-то меня отвел в нормальное заведение. Кстати, да. Курточки. Не, это потому что... Не жарко. Мне жарко, да, потому что стит. да, Конечно, я рядом сижу. Выровняйся, чтобы красиво сидеть. Умничка. Мне нравится. Короче, давайте уже прощаться. Оставайтесь с нами, смотрите наши следующие ревизии. Всем спасибо, всем пока. Как ее прет. Танцуй. Да я не умею танцевать. Это ты у нас по клубам ходишь каждую неделю. Что происходит? И напишите, приглашать ее в следующей ревизии или нет. Кстати, да.